На улице опять дождь. Юлька в новом плаще в красном. С капюшоном. Вернее, какой дождь не страшен. Парень самостоятельный, подчапал. Вот такой плащик у нас. Такие прижималки. Тихоход наш небесный. Все, дальше не хочет идти. Сережин хвост. Мы с ним в прошлый раз играли. Он за мной, ну, с мячиком. Он мне так прикусил немножко. Че, Мошечка? Че он тут делает? Ну-ка иди посмотри, что он тут делает. Да, хороший, хороший. Юля, иди ко мне. Юля, иди ко мне, хороший. Хороший. Хороший, да, Мошечка. Вот, да. Да, Мошечка, хороший. Боевом по... Джулька на боевом посту. Если что-то готовится в духовке, будет лежать, пока духовка не выключится, из нее все не достанется. Мы сегодня решили к чаю сделать яблочный пирог. Меня тут караулил, контролировал. Вот сейчас я подошла, меня услышал. Вот сейчас так будет. Скажи, тепло, вкусно пахнет. Да, скажи. Надо смотреть, чтобы, скажи, ничего не убежало из духовки. Вот сладкий наш барбос. Так Сережа его тренирует на свисток. Чтоб не кричать, свистнул, должен подойти. Ради вкусняшек, скажем, мы все сделаем. Гуляй. Гуляй. Вот такой наш мальчик умный. Эй. Так, вот решили красоту навести. Мы стараемся его раз в неделю чесать. Но ему очень не нравится. Джок. Стой спокойно. Волос просто какой-то, какая-то жуть. Я уже Наташу спросила, она, я говорю, муж, ему витамин не хватает. Но мы ему даем витамины для волос. Ну вот, лень. Ну да, Сережа говорит, весна наступает, линька. Шубу надо. Шубу зимнюю, зимнюю на летнюю поменять, да? Ну да, сначала. Такая морда. Вот такая морда. Эй-эй-эй-эй. Успокойся, все руя. Че, жалко тебе шубу твою зимнюю, да? Эй, руя. Вот. Вот так вот возмущается. Руя.
Смотри, сколько волос от тебя. Как снег летит белый. Мало. Шея вон какая у нас. А шея почему-то у нас становится рыжеет. Да-да, пожалуйста. Пожалуйста, снимают, скажи, снимают мою драгоценную шкурку. Все, успокойся. Так, крутимся. Джуль, надо чесаться. Эй, вот успокойся. Сейчас, сейчас начнет садиться. Не-не-не-не-не-не. Стой. Джок. Нет, Сережа ему не больно делает. Расчесочка такая очень-очень хорошая. Успокойся. Это то, что вот его держит. Ему не нравится. Если бы хотел, он уже задохнулся. Задушил бы уже. Да, скажи, ну вот, ну вот. Сейчас. Смотри, смотри, сколько у тебя. Смотри, сколько он. Джулька. Вредитель. Сейчас штаны тебе почешут. Твои галифе. У нас пятно стало от этого черного его. Ой, светлеть. О, хвост тоже надо. Хвост надо тоже чесать. Посмотри. Ну ладно, сильно не вычесывай, то он не будет таким пушистым у нас. Вот скажи, не дам, не дам, видишь? Не дам хвост, мой хвост. Да, Джу, скажи, это мой не хвост. Не надо, ну, а где? В квартире будет? В квартире будет. Ладно, процедуры почесоточные наши продолжаются.